лишней булавки. Столбик с 2 накидами. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Два столбик с 2 накидами. 1, 2, 3, 4. 4. 1, 2. Присоединяем цепочку. Иначе это шейка разъедется. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Также цепочку. 1, 2. Здесь хочу сделать узелок. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Лишнее было. 4. Можно присоединить к цветку. Также убираем палочку. Естественно, удобно немножко присоединить таким способом. Раз, два, три, 4. Цветок нужно укрепить с 2 сторон, иначе он у меня убегает. 1, 2. Здесь можно просто подарку. 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Столбик с 3 накидами. 1, 2, 3. Что ж такое-то? Столбик с 2 накидами. 1, 2. 1, 2. Узелок. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Всегда вяжу 4 воздушных петли, а потом уже смотрю необходимости. Здесь я сделаю арку в 12 петель, то есть добавить еще 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Столбик с 2 накидами. 1. Столбик с 2. Булавку убрали. Столбик с 2 накидами. 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3, 4. Здесь мы можем присоединить цепочку к цветочку, но она у нас получилась длинноватая, я петельки спущу. Остались 2. Прикрепляем цветочек. 1, 2. Столбик с 2 накидаем. Палочку. 1, 2. 1, 2.
ячейка, у меня написана цепочка уже следующим рядом.